хороший результат. Я где-то 10 не пила, у меня вот этот сильный кашля ушло. Три вида кашля было у меня, сердечные, потом бронхиально-астматическое и от зоба вот были три вида кашля. За 10 не ушло, потом изжога была у меня. Я 4 месяца пила зимой гормональные таблетки, 4 вида таблетки пила. У меня вес был 96 килограмм. И отеки были, я как-то фиолетовая была, вот синяя ходила, отдышка была, не могла подниматься на 4-й этаж. Я за 1,5 месяца скинула где-то около 10 килограмм. Отеки ушли. По женскому у меня 100% ощущение было. Прямо через 15 дней у меня сгусток пошла. Маленькие вот пялочки есть такой вот. После этого у меня сильно ушло вот этот отеки, лицо изменилось, румяна появилась у меня, колено перестало болеть, и я в компанию пришла после этого на результаты. У мамы 30 лет сахар, от 17 до 27 показала, 30 лет она болела, сейчас у нее 5,6 сахар, 2 раза инсульт получила она.